Йоу-йоу-йоу, с вами Вензор, И сейчас я буду читать офигенный текст такого человека, как Бенита Даллас. Йоу, слушайте. Меня зовут Бенитка, я родился в ЛС в 80-м году на краю города. Рано пошел в школу, начал курить, ругаться матом воровал. родителей на оставили это дело просто так и отдали меня в более элитную школу, чем в ту среднюю, где был изначально. Ладно, спасибо родителям, выбили всю парашу из моей головы в те годы. Стал на белый путь, хотя и был черный. В итоге школа, учебники, нет друзей, так и становился сильнее. Потом универ, девчонки, никакой личной жизни, потому что я был книжным червем и образованным культурным человеком. 18 лет я был прыщавым девственником, но жертвы оказались оправданными Вскоре меня взяли в академию журналистики, Далее директор, опять нет личной жизни. В итоге я стал директором ЛВФМ и достойно трудился и нравился составу. Была у меня вредина совка, ну и попа у нее, ну не об этом за хороший труд на посту директора назначили меня новым управляющим СМИ. Шел пацан к успеху, но не дошел. Ладно, я не расстроился и начал увлекаться политикой. Не то, чтобы я раньше увлекался, просто то, что было раньше, это лишь так. А сейчас это как часть моей жизни. Причем нормальная такая часть. Йоу прямо как пузо Рикардо охотится. Йоу.